Сегодня, 25 ноября 2015 года, слушается дело в Черкасском окружном административном суде по иску благодейного фонда «Брат» к администрации президента, службы безопасности Украины и к Министерству финансов. Украина пытается получить кредиты, в то время как у государства есть свои ресурсы, и они находятся в том, что имущество, в течение многих лет имущество одиноких людей, которые умерли, не имея наследников, присваивалось чиновниками и не переходило в доход государства. Нашим письмом мы просили президента принять меры для того, чтобы меры юридического характера для того, чтобы это имущество вернулось. Это порядка двух с половиной трех миллиардов долларов за все эти годы по Украине наше письмо было фальсифицировано под нашим письмом использовали наш логотип сняли логотип поместили туда бред каких-то умственно отсталых людей обвинения какие-то в терроризме и отправили от нашего лица от нашего фонда в Генеральную прокуратуру в СБУ и в другие правоохранительные органы в Министерство культуры вот это вот это подделанное письмо и совершенно другой текст, где ну, какие-то я не знаю не, а, наш, а наше письмо с этой проблемой было от президента скрыто То есть что лежит в основе вот этого предмета. То, что в администрации президента находятся люди, которые занимаются фальсификацией официальных писем. Это 366 статья Криминального кодекса Украины. И до президента не доводят те проблемы, которые есть в государстве, и он остается в неведении. Это, это чрезвычайное событие. Вот, и по нему уже возбуждено уголовное дело, вот есть ответ прокуратуры, что по этому факту возбуждено уголовное дело под номером, последние цифры 2424, часть первой статьи 366 Криминального кодекса Украины, службовое подробление. Для нагляду за задержания закона при проведении досудового расследования, створена группа прокуроров. Вот. Поэтому, поскольку возбуждено уголовное дело, то мы административную часть искок к администрации президента сняли. Сняли мы и нашу часть искок к службе безопасности Украины, потому что формально они ни при чем. К ним поступило не то письмо, которое было написано нами президенту. Поступило совершенно другое письмо, и поэтому у них по отношению к нам нет никаких обязательств. Вот. И осталось Министерство финансов. Министерство финансов, почему в этой истории оказалось, потому что прежде чем обращаться к президенту, мы обратились к министру финансов Сиерейска, что в распоряжении государства имеется такой ресурс, который можно использовать. Обратились еще в декабре прошлого года, министерство нам вообще не ответило. А после того, как из администрации президента уже в этом году наше обращение к президенту прислали им для реагирования, они ответили совершенно другим письмом, они ответили не по существу, а объяснили, как, какой порядок обложения налогом этого наследства одиноких людей умерших одиноких людей. И вот сейчас остался один ответчик по иску, осталось Министерство финансов Украины, оно прислало запоречение. Суть запоречения в том, это очень опасное запоречение, потому что оно может создать прецедент, очень опасный для общественных организаций Украины. В чем суть запрещения? В том, они утверждают, что юридические лица и общественные организации в том числе не имеют права обращаться в органы государственной власти и в порядке закона про сборные громадян. Вот. То есть, таким образом, если суд удовлетворит их сторону и откажет нам в иске, окажется, что органы государственной власти имеют право не рассматривать и не отвечать на обращения общественных организаций. То есть фактически у общественных организаций не останется никаких рычагов влияния на, на, на власть. Будете этот какой-то интерес? Будь ласка. Чем опасен их посыл? Он опасен тем, что если будет принято решение, все-таки будет учтено это мнение как обоснованное, основанное на законодательстве, то тогда вообще вся общественная деятельность в Украине может быть сворачиваться, потому что основная задача общественной организации это контроль за властью. А контроль осуществлять без контактов с властью, без э, получения э, от них ответов и без обязательного рассмотрения обращений э, общественных организаций, которые являются юридическими лицами, невозможно. Я э, сейчас перейду уже к самой юридическому основанию несостоятельности их запоречения, а пока просто э, хочу сказать, что это э, похоже на то, что мы возвращаемся... Э, в ситуацию 2010 года, когда президентом был, был, избран Виктор Янукович, у которого был предвыборный лозунг «Почую кожного». Вот фонд «Брат» выпускает свою газету, и вот как раз за 2012 год мы проанализировали, пришли к выводу, что этот лозунг «Почую кожного» не, не реализуется. Потому что э, обращения, э, организации общественных организаций, в адрес президента, оставались также без ответа, как сейчас. И похоже на то, что мы опять сползаем. Вот с учетом этого запретения Министерства финансов, мы опять сползаем в ту же ситуацию, когда нет обратной связи, нет э, контакта общества и государства. Ну вот статья 13 Конституции говорит, все субъекты права властности ревны, ревны, перед законом. И в развитии этой нормы есть статья в Гражданском кодексе, статья 91. Цивильная правоздатность юридичной особы. Юридичная особа сдатна маты таких цивильных права обовески, и обовязки, как и физическая особа, кроме який за своей природой может належать и мешать людям. Поэтому прошу суд это запрещение рассматривать как такое, которое не подтверждено законодательством, не подтверждено нормами, а более того, вступает с ними в противоречие.